Уть, кожен бажає примножувати свої статки. У деяких це виходить з легкістю, іншим вже ніяк не дається. Певно, більшість і не здогадується, що існують спеціальні китайські секретики, завдяки яким можна з легкістю привернути грошову удачу, які саме знає Вікторія Кутіна. Виявляється, поводитися з грошима треба як із членом сім'ї. Обережно та з повагою. Для примноження їм, як і нам, для розвитку потрібен рух. если вы хотите, чтобы деньги приходили в вашу жизнь, они должны все время двигаться, то есть находиться в движении. Не лежать где-то, да, и накапливаться. Вы должны постоянно совершать какие-то финансовые операции. Чем больше этого движения происходит, тем больше финансов увеличивается. У грошей обов'язково має бути свій дім бажано гаманець. Він повинен бути не маленький та достатньо довгий для того, щоб купюра розташовувалась рівно, не згорнута чи загнута, а рівно по всьому своєму розмірі. Є багато ритуалів для того, щоб ваше фінансове становище не просто було стабільним, а й примножувалося. Спользується ось такий такої красний конверт. В него либо в первый, либо в пятнадцатый лунный день укладываются две купюры. Желательно, чтобы это были разные купюры, то есть, допустим, гривна и доллар, доллар и евро. Денежки укладываются, эти две купюры укладываются в этот конвертик. Рисуется специальный талисман, выглядит он вот таким вот образом. Он складывается вот в такой вот треугольничек и укладывается вместе с деньгами в этот конверт. Каждый месяц, каждый месяц в 15-й лунный день вы достаете деньги вместе с талисманом, перекладываете их в новый конверт. Конверт старый и талисман сжигается и делается то же самое. Наступного разу ви повинні покласти в конверт купюри вже більшого номіналу та продовжувати це робити протягом року. Також ви можете покласти в гаманець в'язку з трьох або шести китайських монет. Ці цифри символізують зростання і фінансове примноження. Є також і секрет щасливої купюри. На кожній гривні є комбінація цифр, і найсприятливіше з них 16, 38, 49 і 27. Порядок розташування цифр не має значення. Якщо вам потрапила така купюра, тримайте її у своєму гаманці. Є ще багатьох Ума, чи на роботі така рослина, як грошове дерево, і справді, якщо з ним працювати, майстри феншуй впевнені, що у вас завжди водитимуться гроші. Вікторія Кутіна, Фалікс Шевардін. Доброго ранку, Україна. На делікатну грошову тему ми поспілкуємося з нашим гостем, політиком та бізнесменом, автором ідеї скасування податків в Україні. Геннадієм Балашом Геннадій Вікторович, доброго ранку. Доброго ранку Ну, звичайно, талісмани для грошей це добре. А тут інше питання психологія грошей, де їх заробити, до кого вони йдуть охочі, кого люблять гроші. Можна таке питання коректне? На самом деле деньги розпространяються територіально, можна сказати, і от там, де на території більше грошей, там ви можете більше заробити на яку територію їхати. А... Дело в том, что вот если мы возьмем Украину, а я думаю, что нашим слушателям это важно слушать, так. то э, деньги очень связаны с людьми. То есть там, где возрастает население, то там больше появляется денег, больше предложений. Там, где падает население, то там меньше денег. Поэтому людям можно залезть просто в Google, в статистику и посмотреть, и, и, если они живут в колесовки или там в Николаеве, там Одессе, Днепропетровске, Донецке, посмотреть на статистику этих городов. И если статистика падает, а я знаю, что она падает, так. люди уезжают оттуда, это значит что там будет меньше денег. Деньги уходят с этой территории. Сегодня деньги скапливаются в основном в Киеве. То есть все варится здесь, и поэтому Киев, как мегаполис, имеет перспективу денежную. И поэтому люди могут сколько угодно таращить глаза и зарабатывать деньги где-нибудь на территории, где нет денег, они их никогда не заработают. Поэтому единственный способ, если им нужны деньги, это двигаться к деньгам. Вот вы часто говорите, главное и там запорука успеху, это где шукать и с кем шукать. Да. Это самое главное. потому что деньги связаны с людьми. У Декарта был такой метод, он методом отрицания устанавливал истину. Вот если мы посмотрим, что главное, деньги или люди, да? И если мы будем отрицать, допустим, люди могут существовать без денег, вся Украина существует без денег, могут. А вот деньги без людей могут существовать? Не могут. Поэтому мы видим, что деньги вплотную связаны с людьми. Поэтому мы видим, что деньги распространяются вроде бы хаотично, но накапливаются в определенном месте. То есть деньги следят за деньгами, люди следят за богатыми людьми. И люди там, где Крутятся богатые люди, менее богатые, и там среда появляется, где можно зарабатывать перспективу. Ну, Куда еще гроши я, то в чужих кишенях? Я говорю, так, чтобы они было в твоих кишенях. Потому что люди сидят на местах, так. не двигаются, а деньги действительно вот в предыдущем сюжете женщина сказала о том, что надо двигаться. То есть деньги любят движение. Вот здесь есть формула Е равно МС квадрат, вот известная формула Эйнштейна, да, там, где Е это энергия, да, так. а М это масса. То есть, если у человека нет массы денег, нет массы возможности заработать. и скорость передвижения да? то есть если у вас нет массы быстрее двигайтесь если у вас огромная масса то ваше движение замедляется потому что ну огромные капиталы медленно ну, вот мы а к что ты будешь шукать у себя работу по способ заработать не работа. вот еще одна ошибка люди и бизнесмены ищут работу так. бизнесмены ищут товар который продать это значит искать себе работу и чем заняться а на самом деле надо искать именно так ставить вопрос ищите деньги Ось. Да. ищите людей у которых есть деньги взаимодействуйте с ним ищите денежные территории ага. ищите денежные предприятия ищите денежные где идет денежный поток и вот туда устремляйтесь физически правильно ставьте цель не шукай работу а шукай гроши деньги прямо да и вот в этом самая главная ошибка потому что у нас учат идите в агентство там где дают работу ищите себе работу не надо искать себе работу работа вас и так найдет вы ищите деньги потому что работать без денег это глупо и у нас большинство народа это и делает поэтому я сейчас распространяю простой призыв единственный город который сейчас процветает в Которые нужно ехать, это Киев, потому что э, э, Украина это централизованное государство. Киев питается за счет 44 миллионов населения, поэтому едете в Киев и пытаетесь здесь заработать деньги. Кем бы вы ни работали, если вы дворник, шахтер, металлург, все равно ваш завод будет закрыт, потому что он в этой системе ценностей уже работать не будет. Поэтому спокойно едете в Киев, устраивайтесь здесь. Здесь дворник больше, чем шахтер. А вы сейчас можете встретить что на каждом укроте объявы и тренинги, как заработать деньги, мы чем вас зарабатывать. Варто ходить на такие тренинги? Ну, иногда, наверное, для информации надо, потому что там собираются люди. Но вот я столкнулся с тем, что три года мы занимаемся, с тех пор, как написали книжку, как стать авантюристом, она получила большое распространение, уже третье издание мы будем сейчас заказывать. И я увидел, что тренеров по деньгам, к сожалению, нет, потому что никто из этих тренеров не ведет самостоятельно бизнес. Вот уникальность там то, что мы делаем, то, что я сам веду бизнес, сам читаю лекции и сам в этих условиях пытаюсь заработать. Причем везде заработать. На Google мы ставим, на YouTube. Мы ставим ролики, на которых там зарабатываем 300-400 долларов, да. строим недвижимость, продаем метрами, но показываем все время, что это все делается в денежных местах и общаясь с денежными людьми. То есть, условно говоря, если у вас есть 2000 долларов, вы мой друг. Ага. Если у вас нет 2000 долларов, нечего с вами разговаривать, потому что вы не мой инвестор. Гаразд ось ваші знову ж таки в книзі, в якій ви є співавтором, як, кстати, авантюристом, Ви пишете про стратегію думок багатих людей. Да. Добре, про що думають багаті, багаті Они... люди для того, щоб це було зрозуміло звичайним глядачам? Їх інтересують другі багаті люди. А также эти богатые люди думают, как заработать еще денег. Потому что им все время не хватает. На самом деле, чем больше у вас денег, больше информации, и больше вам надо. А люди, как правило, вот то, что вы сказали, бедные люди, как правило, ищут работу. Так. То есть на самом деле они ищут себе успокоение. И ищут комфортную среду. А при зарабатывании денег вы должны выходить из зоны комфорта. Когда мне шахтер спрашивает, что мне делать с семьей, мне не платят зарплату в шахте, что мне делать? Я говорю, очень просто, все, бросай и переезжай в Киев. И тут он начинает задавать вопросы, а где квартира, а где я буду жить, а где я найду работу. Так вот, система очень простая. Уезжаешь оттуда, хотя бы один, находишь работу и перетягиваешь сюда свою семью. Ось вы говорите, что успешные, и богатые люди, за руку их успеху, это то, что в них выше порог кредит доверия. Да, и это тоже одна из отличительных черт богатых людей, что они доверяют большему количеству людей, а бедные люди живут с абсолютным недоверием. Но они примерно доверяют, так рассуждают, что, нас обманывают. на какую -то сумму, то для них да. не такая критичная сумма. И тем не менее, все время вот бедные люди, они рассуждают, нас обманывает государство, так. нас обманывают бизнесмены, нас обманывают соседи, мы дали в долг, нам не отдали, мы взяли кредит, с нас берут очень большие время, нас все время обманывают. Они живут в философии обмана. Богатый человек не живет в философии обмана. Он доверяет другим людям свои деньги, свою недвижимость, все, чтобы его обслуживали. А это все доверие, это большой кредит доверия. И на самом деле эти люди и обладают большим порогом доверия. Я, кстати, богатую люди Это речь на западание. ну для начала переехать в богатое место. То есть это цены и первые. Это первая другим теория другим. перемещения, которая красная линия проходит через всю книгу. Вы... Если вы не переместитесь в то все остальное бесполезно. Это рассматривайте как тренинг. Условно говоря, если вы пришли на тренинг, вам сказали, что а, хочешь быть хорошим рыбаком, вот тебе озеро без рыбы и отличная снасть, а вот тебе озеро с рыбой, и вот тебе один крючок, что ты выберешь? Конечно же один крючок и озеро с рыбой, потому что там бесполезно ловить. То же самое с деньгами. И мы как тренинг говорим, что самый лучший тренинг это если вы лично, сами перенесете свое тело в денежную среду, потому что деньги накапливаются в мегагородах. Я вам цифры такие скажу, что сейчас население мира распределяется в мегагородах, живет больше 50% населения мира, да. вот из 7 миллиардов, почти 4 миллиарда живет в мегагородах. Если вы эти города составите все вместе, то они будут занимать всего 1% площади на земном шаре. Можете себе представить, какая концентрация населения. И все деньги расположены не в сельской местности, не в поселковой, а в мегагородах. У вас была такая думка, цікава, что женщины как-то очень гостро чувствуют на интуитивном уровне возможность и способность мужчины да. заработать, даже если он, если он не заработал какую-то сумму денег. Это, Это их эволюционная защита. А Это эволюционная. Человек, они же должны были, вот, еще из древности, миллионы лет назад, они должны были оценивать потенциал самца, который может прокормить их ребенка или не может. Так. И поэтому, глядя на него, особенно они смотрели там, на копыта, на ноги, не сбитые, там, не в крови, не кровоточат, то есть способен ли он добывать добычу. И, конечно же, она цеплялась к такому самцу. И то же самое, женщины, как правило, смотрят на обувь, то есть они раз на обувь, а, дорогая обувь, значит он способен. И второе, богатые никогда не говорят о прошлом. Вот молодые люди допускают там ошибку, они разговаривают с женщинами, они начинают о своем прошлом, о своих там достижениях, мускулы показывать. Это женщин не интересует совсем. Женщин интересует будущее. И на самом деле фантазеры, те, кто постоянно разговаривает о будущем, интересуют женщин. И, соответственно, мужчины научились о... о, о обманывать женщин тем, что они рассказывают о своем прошлом героическом, в будущем героическом. А женщины научились это различать. Так как развивался мозг женщины и мужчины. Зрозумело. нас сейчас, на жаль, завершено, но я вдячна вам за ваши рекомендации. Я понимаю, что они всем нам, нашим глядачам. Дякую. Спасибо. Вам, хорошего дня.